приехали на водопад Девичьи Слезы. Едем с экскурсией на озеро Рица. А здесь жарко. Едем вот на таком вот, не знаю, что, джип, УАЗик. Джип-УАЗик. Пойдем, доча. А с этой... Пойдем, давай ручку. Через дорожку переходить. Давай. А с этой стороны у нас... Да, водопад Девичьи... Алиса, быстро, машинка. Водопад Девичьи Слезы. Выглядит он вот так. То есть на протяжении нескольких десятков метров. Что делаем? Сколько стоит? А это бесплатно, это можно трогать. Пойдем, вон потрогаем водичку. Где тебе нравится? Вот там с той стороны много. С этой стороны. Пойдем. А давай купим. Вон. Ленточку. Ну, не знаю, надо у папы. Будешь трогать водичку? Иди потрогай водичку. Иди, подойди, потрогай, дочь. Аккуратно. Только не упади, пожалуйста, доченька. Потрогай. Что, холодная? Холодная? Да. Это умыться от жары. Смотри, как хорошо. Вот, умывайте, только обмойте. Ой, как хорошо. Давай я тебя, дочь, сфоткаю. Мы купили детскую ленточку, да, чтобы загадать желание. Но надо не загадывать, а просить, тетя сказала. Давай, дочь, завяжем? Пойдем, где завяжем? Здесь? Так. Так, что ты будешь просить? Я хочу, чтобы папа перестал на маму ругаться. Отлично. Хорошо. Все, доченька, привязывай. Вот наша ленточка завязанная. Мы попросили. Да, малышка? Ну все. Так. Ну что ты, моя кулема? Устала? Нормально? Чучки розовенькие. Давай же хоть одну печеньку скушай, а то это толком не завтракай. Нас зовут что-то дегустировать, доча? Мед. Мед будешь? Мед будешь? Да? Почему же бедно? Ну как же может быть бед, когда мед, гордый мед, доча? Не хочу. Не люблю. Да, и поэтому дальше у меня идет с добавками, с маточным молочком. Все эти майский мед. Что мы делаем с добавками? А вон ульи, с да, маточным стоят? молоком и два в одном месте у меня. Маточное А молочко. здесь тоже горы. Ну, красиво. Да. А там, смотри, А это пчелки живут в этих домиках и вот мед делают. Угу. Мы сейчас поедем на Гекский водопад, 7 километров. Мы едем на Гекский водопад. Это красота. Гекский водопад. Класс. Гекский водопад. Сейчас я вам покажу. Это вот это. Это вот это. Великолепно. Кругом вот такие вот скалы, такие виды. Где-то там доча. Где там доченька моя. Красивая. Там кофточку я брала в сумке. Ну не хочешь, пусть твои ходят. Здесь водопад вот так смотрится. Кстати, с ума. Здесь Гекский водопад. А здесь речка. Вот такая. Ну, горная речка, как в Горном Алтае. В принципе, ничего особенного. Потрогаем водичку. Люди даже пьют. Ой, ледяная, но прозрачная. Но ледяная, кошмар. Югшарский каньон. Ага. Сегодня называют каменным мешком. Высота
Ну да, наш экскурсовод нас предупреждает, если предлагают потрогать какого-нибудь зверя, то стоит спросить, сколько стоит это удовольствие. Вот он, Юбшарский каньон. Обалденно. Что хочешь, доча? Ну спроси, если увидишь кого-нибудь. Мы приехали на озеро Рица. Остановились здесь и пошли к озеру. Мы, конечно, немножко подустали, время уже прилично, уже послеобеденное время, мы покушали. Я поправлю тебе челку чуть-чуть. Вот так хорошо. Давай, доча, ручку. Сейчас, а я за Настю. За Настю держишься? Ну. Красота. А можно на кораблике покататься? Кораблики, видишь, катают. А можно? Ну, я не знаю, зайка. Это надо где-то искать пирс, где они там катают. Наверное, это внизу надо. Ну да, наверное, где-то внизу. Алиса подзаснула, поэтому мы с Настей пойдем вдвоем. Мы приехали на Голубое озеро. Вот пути туда, в ту сторону, мы на него не заехали. Просто проехали мимо, потому что там было очень много народа. Так, Голубое, да, значит, оно? В нем не живет никто, сказал нам экскурсовод. Потому что оно очень холодное и очень глубокое. Здесь скала. Не знаю, передает камера? Свет немного, да. Но может быть, живую, мне кажется, все равно все ярче. Ну да.